Разобрали очередную ручку. Смотрите, вот это стопорное колечко стоит вот здесь посередине. После того, как вы снимете мотор, мотор на 4 винтах держится. Отложили. Теперь нам надо с вами освободить вот этот храповик. Он отломался. Это классика. И берем, смотрите, толкаем, когда мы по чуть-чуть. Вот пружинку как бы на место подставили. Переворачиваем. И я вот так кусачками просто на этот надавливаю. И шток, видите, уезжает вниз. И вот такими движениями мы занимаемся чем попало. Вот так. Теперь, чтобы вытащить поломанный храповичок, нам надо открутить вот этот микрик, потому что он будет мешать. Поэтому проще его взять и открутить. Открутили. И вот он, виновник торжества. Видите, классика. Там, кстати, у меня спрашивали. Ну, я вам скажу, только с алюминия так может ломаться. Сейчас надо эти вот какашки и остатки вытрусить. И будем собирать. Вот, хлопцы, поставил новый храповичок. Прикрутил микрик. Вот. Шикарно стал. Без всяких люфтов. В красоте. Параллельно у нас тут нарисовалась классика. Сейчас еще и микрик поменяем. Итак, храповичок мы поменяли, микрик поменяли, моторчик назад прикрутили. Сейчас будем ставить назад все это в двери. Я вам скажу, китайский храповичок стал вообще шикарненько, без каких-либо вопросов. На этом видео все, смотрите дальше. Все по ремонту теста. Спасибо.